Ой, простите, всем привет, с вами Макрил. Сейчас, короче, решил показать. У нас тут сейчас начало учебного года, все, естественно, школа, все как надо. Сейчас я решил вам просто показать, как у нас работает, как называется это, пожарная тревога. Сказал учитель нам, что сейчас скоро вот включат, это учебная, чтобы, да, вот. Включат неизвестно когда, сказали скоро, вот так. Не знаю, когда включится. В общем, решил показать. Сейчас ждем. О, вот включили. Мигает свет. Какой-то звук глухой происходит. Так, все выходим, да, все выходим. О, хорошо, учитель. Все выходим. Вот, получится, нас всех вывели. Там закрыли все стеклянными барьерами, чтобы мы не вышли в горячую школу, так сказать. Вот. Мигает свет. И вот. И звук вот этот, который глухой вот этот звук. Ну вот, я вам показал, в общем. Всем пока, до свидания, удачи. Все. Всем спасибо за просмотр. Удачи, пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не жмите колокольчик. Если на этом видео наберется 5 лайков, я выпускаю новое. Не 5000, не 5 миллионов, а просто 5. Просто 5. А если не наберется, вообще нисколько. Нафиг уйду с ютуба, не буду больше снимать. Снимаю впустую. Вот будет 5 лайков на этом видосе. Вот и выйдет новое, а так нет. Извините. Все, пока.